вы знаете я думаю нам чего не хватает у партии зеленых это агрессивности если это будет я думаю тогда на нас больше будет обращать внимание и я думаю тогда будет у нас больше возможности достигать того ради чего вообще человек должен жить ради себя и ради своего здоровья мне хотелось бы во- первых поздравить нашу большую организацию это партия с большим э, прошлым, с представительством парламента, с представительством местных властях. Хотелось бы ей пожелать на будущее укрепиться еще более сильнее, провести пару мощных избирательных кампаний и, скажем, отпраздновать и столетие, двухсотлетие в ведущих рядах нашей, наших, наших зеленых идеологий, наших европейских партнеров и так далее. Как и колись, если не я, то кто? Тому нужно с себя починати, А починати як? Треба на своєму прикладі показувати, як нужно поводитися в навколишньому середовищі. 20 лет любимой партии Зеленых. И в этот день хочется пожелать партийцам, они являются ее основой, они являются ее двигателем крепкого здоровья, уюта и тепла в семьях, и несгасаемой любви, несгасаемого патриотизма к родной партии, к ее идеологии, к природе, к Украине в целом, чтобы та искра, которая каждого привела в партию, никогда не угасла. Ведь пока она будет жива, будет и прогрессировать наша партия, это наша идеология, она перспективна и за нашей идеологией будущее. 20 лет для партии – это большой срок. Партия наша доказала, что она жива, что она готова и способна отстаивать интересы каждого украинца. Кроме партии «Зеленых Украины» нет ни одной другой политической силы, которая способна объединить зеленое поле в Украине. Все мы должны консолидироваться, потому что мы отстаиваем общие интересы, мы думаем о среде обитания каждого украинца, мы думаем о будущем наших поколений, мы стоим на позициях устойчивого развития нашего государства. Последние выборы 2010 года в местные советы показали, что наша партия была в свое время построена очень правильно, и мы должны отдать должное тем, кто стоял у ее истоков. Это живой организм, это живая структура. На местах люди, которые способны самоорганизовываться и выходить самостоятельно для отстаивания интересов наших партийных, идеологических интересов и интересов наших граждан. Я думаю, что у нашей партии большие перспективы. К сожалению, на сегодняшний день нас воспринимают как э, хороших маленьких детей. Нас любят, но голосовать за нас не хотят. Я думаю, что это наша общая вина, но при этом как бы, мы не потеряли своего имиджа за эти 20 лет. Думаю, что при той решимости, которая одолевает нас сейчас, при том желании работать и выходить на парламентские рубежи, мы сумеем в очередной раз доказать нашему обществу, что мы те, за которых нужно можно и достойно голосовать. Потому что мы не коррумпированная, а правильная, замечательная, европейская, цивилизованная партия. Я поздравляю всех коллег, всех наших друзей, членов партии с этим праздником, 20-летним юбилеем. И желаю серьезных политических перспектив и крепкого здоровья и благополучия в семьях. Что может быть лучшим за жизнь? Что может быть ценнейшим за здоровье? Що може бути милішим за щасливу посмішку дитини, що може бути стабільнішим за впевненість у завтрашньому дні? Ми це розуміємо, і тому ми разом зі спільними поглядами на майбутнє і з певним досвідом із минулого. Ми зробили перші 20 кроків: часом впевнені, часом не дуже, але попереду велика дорога. Наша спільна місія донести зелену ідею до кожного. Наше спільне завдання бути сильними, бути успішними, бути разом. Наша спільна мета зробити цю країну кращою. Ми альтернатива для України. Ми партія зелених України. Нам 20 років.